Я думаю, что у нас всегда были интересные люди. У меня не хватает рабочих, чтобы за тобой убирать твою дерьмо. Давай лучше разберемся с этим раз и навсегда, я тебя просто уволю. Три дня назад я жил на улице. Нахуй ты меня вытащил и сказал, работай. Я типа что, человек, которому нечем заняться? Ты бесишь, блядь, всех нахуй и каждого. Пойми, я тебе не смогу кормить и одевать, я твоя мать. Я сам одеваюсь, блядь. Просто беру других бомжей. Я одеваю их. Ты рот закрой. У меня три зуба, блядь. Три ебаных зуба. А ты, блядь, ебан. И два из них, блядь. Блядь, да ты заебал, пиздец. Чё это за говнюк сзади стоит, блядь? Ты в сговоре? Послушай, я сделал ожерелье из зубов маленькой 9-летней девочки. И теперь он оберегает только меня. Что, блядь? Я, конечно, ничего не могу не сказать, но... Слушай, иди нахуй отсюда.